I'm now at the Xinjiang People's Hall in Roomchee, where the 6th China Xinjiang International Dance Festival officially kicked off on Thursday evening. The event will last 17 days, and dancers from 11 countries will stage dozens of performances in the city. The festival, with a theme of Dreams of Dance, Harmony of Silk Road, attracted more than 1,000 artists from Asia, Europe, and Africa. It has become a stage to boost cultural exchanges and deepen mutual understanding. Меня зовут Софья. Я приехала на этот фестиваль из России с нашим коллективом русского народного танца. Я очень рада здесь поучаствовать, потому что очень большой, масштабный фестиваль в вашем городе, который просто потрясающий. Спасибо за приглашение. Мне очень понравились ваши главные движения в танце. Они были очень красивые, очень женственные. Мужчины были очень сильные, мужественные. Это было невероятно. Я бы сама очень хотела опробовать это на своем теле. Ваши танцы меня очень вдохновили. The performances cover art forms such as ballet, folk dance drama, and musical drama. Audiences at the opening ceremony have expressed expectations for more absorbing performances and more exchanges between local and international art forms. 我最感兴趣的应该就是《红楼梦》，因为我之前也非常喜欢《红楼梦》，无论是书啊还是87版电视剧呢，我都有读过，然后也非常期待它的舞台剧。我觉得我们新疆的文化是特别的多元的，因为希望就是新疆的舞蹈能和更加的能够走出去。能够让我们看到那个外面的那种多元的文化来和我们新疆的文化进行一个结合。我觉得是展示我们新疆的一个非常好的一个窗口吧，也是一个机会，也能向世界和向全国和世界人民能够展示我们这个新疆人的热情和我们的这样一种文化的传承吧。